Здравствуйте всем! Сегодня я покажу, как у меня выглядит на улице. Вот это моя собака Молли. Скажи привет. Привет! Это Рон. Немецкая овчарка. Да. Он не такой послушный, но... Да. Но он умничка. Когда мы тут заходим, это для собак. Тут корм для собак. Вот, это дом для собак тут. Вот это Рон. Ворон, красавчик. И это Лада. Не можно ее так видеть, но тут еще одна собака. Тут корм и пить. И всякие вещи. И вот там у нас маленький огородик. Тут все собаки ходят, и там Молли можно видеть. Да. Они играются, так. Да, они играются сейчас. Вот, тут у нас велосипедки. И тут, не знаю, что тут, но какой-то дом. Тут таблица. Там еще у нас какие-то фрукты, помидоры. И там еще одна таблица. Ну, как-то вот такой большой огород. Тут еда растет. Да, у нас большой огород. Там все дерева, розы тут цветают. Да. Там еще розы, вот таблица, помидорки там есть. Колючки от розы. Тут у нас тоже вот такое. Тут все есть. Видите, маленькие розы штуки. Тут все было один раз. Очень старое. И сейчас все тут хорошо идет. Все нормально. Да. Вот у нас красивый Рон. Скажи привет, Рон. О, маленькая Молли идет. Собачки. Это, ой-ой-ой. И вот это у нас кошка. Она живет на улице. Она из Германии. И ее зовут Киса. У нас еще одна кошка есть. Я его покажу потом. Ой-ой-ой. Ошейник упал. Это из нашей кошки. Это кошка, это нее. Это отпор. Шашка для ее кушать. И да, сейчас пойдем в доме посмотреть. Покажу, как мы живем. Вот тут у нас кухня, и тут наш кот. Его зовут Васька. Все маленький. Тут у нас холодильник, кухня. Конечно, еще бад. Вот. На улице красота. Мяу. Я думаю, вам понравилось видео. Пока.